Как-то жил Иван Мирской, как-то жил Иван Мирской, нашел он в жизни свой покой. Был парень удалой, богатый, да плюс выгодно женатый. Друзей имел, вино, кутеж, ну, в общем, жил на широкую ногу. Но вдруг он встретил странника в саду. Грешишь ты много, имей в виду, я смерть твоя, и не шучу с тобою я. Три дня твой строк, и все, конец. Скорее же выбирай меня. Тебе ждал выбор, выбирай. Налево ад, направо рай. Ну все, прощай. Итак, прощай, старик сказал. А Ваня тут же зарыдал. Как быть? Что делать? Что значит выбирай? Куда идти? Конечно же в рай пошел. И вот в долине дом. Стихи и песни слышны в нем. Вошел. Там песни поют, молятся, из Библии разъяснения какие-то дают. Но наш Иван затасковал. Какая скука, он сказал. Пойду я посмотрю, как там в раю, в аду, потом умру. Пошел. И вот дворец, а в нем окно. Добро пожаловать, оно. Улыбки просто чудеса. А там внутри гремит баян. Сюда, кричат Иван, сюда. Столы, яства, вино, паркет. Несут еще цветов букет, оркестр тут же заиграл, и кто-то слава закричал. Ты наш герой, ты молодец, медали ему. И все, конец. По слову странник тот в ног пришел, Ивана пьяного нашел. Сказал печально, умирай, коль скучен рай, иди ты в ад. И вот Иван уже в аду кричит, о Боже, аду. выбирал не этот ад. Хочу бежать быстрее назад. Где ты, Боже, не молчи? Но ему ответил сатана. Уже молитва не нужна. То пункт был, двери в ад. Теперь дороги нет назад. Продал ты душу мне, пробил и дал ему еще пенил. Мораль, казалось бы, проста. Кто не принял еще Христа, то медлит, к Богу не идет, тот, как и Ваня, пропадет. Аминь.